Хороненное вино. Водорода межзвездного тальк дрожжевой опалил виноград в проводах. В телеграфных столбах гул и лой с перевой. Грозье звезд по корзинам под полной луной. Это время давильни и время струны. Время лопанья оболочек, серебренье стерни, опьянение струи, погреба погребения бочек. И взбрело же вину забродить в этот год, в год кометы, а также затмения, скользкий каменный свод, облившийся вход, мало мельничих, пуст небосвод. Было время войны и железной стены, время лопающейся струны, в опьянении зачатия, блевоты, струи, под забор и живьем погребения. Завивал ветер пеплом, песком заносил млечный путь, винокурню, селенье, и вино было черное в склепе без сил. Ему не было откровения. Было время зимы, все зимы до зимы. Время всеми забытой земли, засыпающей пылью. Только сохли в степях ковыли, да за смертью туманы брели, да покоя у ней и спросить не могли. И нигде не легли.